Латлина. Данная продукция от компании Санеева – это эффективное противовоспалительное, отхаркивающее и противокашлевое средство при заболеваниях органов дыхания, такие как хронический бронхит, ларингит, фарингит, пневмония, грипп, ангина, ОРВИ. Также разжижает и выводит мокроту. Солодка в этом сборе помогает организму лучше усваивать другие лекарства, одновременно очищая организм от последствий приема химических препаратов. В результате усиливается лечебный эффект, повышается иммунитет и оздоравливается весь организм.